Дочка 7,5 месяцев ползает по-пластунски, есть перекос в левую сторону. Как это исправить? Также лежа на животе левой рукой, то есть левой рукой все время куда-то вот тянется, стучит по предметам, а правой рукой нет. Причем правой рукой также берет игрушки, трясет и выкидывает, но самостоятельно не стучит. Сейчас малышка ползет у вас на левой руке в опоре и вытягивает правую руку к миске. Вы пишете, что левой рукой. Либо зеркалит это видео, либо стороны перепутаны. Я вижу ситуацию раненого партизана больше на левую сторону, хотя левая ножка хорошо включилась в работу. Я вижу опору на левую руку, да, то есть ребенок прям ползет на левой руке и правой тянется вот к миске с водой. Кто у вас там? Собачка или кошка? Собачка, наверное. Я не вижу примеров от вас с работой левой рукой, которую вы описываете. Да, поэтому мне сложно ответить. Давайте так сделаем. Вы еще раз подготовьте, пожалуйста, видеопримеры по вашему описанию. Вот. Лежа на животе работает левой рукой, стучит по разным предметам. Покажите мне, как это происходит. И так как мы с вами взаимодействуем в рамках клуба, пожалуйста, пишите дополнительные примеры, я вам там отвечу. Разберемся в вашей ситуации.